Всем привет! Находимся мы в ресторане Бычмала. Очень хорошее место. Попили чай, поели чизкейк, пришли записать отчет. Времени не хватает, время бежит. Одна, один час длится как одна минута. Весь день были в офисе. Ну, я был в офисе весь день. Работал около 9 часов сегодня. То есть, как полный рабочий день. Дело, которым мы занимаемся, оказалось очень выгодным и перспективным. На в начальном, в начальном уровне у нас было две ниши. Это самые главные были виды иллюстратора и навигатора, из которых мы хотели выжимать максимум денег. Сейчас, сегодня, ключевая задача, которую мы сделали, это была составленная моей карты ассортимента. И просто пришли в ужас. Автомобиль, это оказывается целый мир. В итоге у нас на конец дня 70, 70 под ниш. 70 ниш товаров, которые можно продавать. Это не включая до продажи. То есть не включая мелкие аксессуары. Давайте я вам зачитаю, некоторые из них все-таки хочется немного конкретики. Начну сначала. Видеогистратор, навигаторы, радар-детекторы, три в одном, камеры заднего вида, автомобильные компрессоры, автомобильный монитор, автомобильные пылесосы, автосигнализация, экшен, экшен камера алкотестеры, громкая связь, парковочные радары, детекторы, спутник-камеры, детекторы жучков, инвертор, инвер... инвертор, бортовой компьютер, иммобилайзер, зарядное устройства, радиостанция, диагностическое оборудование, дамкраты инструмент для обслуживания колес, манометры, GPS трекеры, спорт, э, спорт часы, навигаторы для туризма, морские навигаторы, даже есть авианавигаторы, которые э, имеют маленький спрос, но одна продажа может обеспечить жизнью на весь месяц, даже может два. Сейчас секундочку. Эпизод. Секундочку. Э, продолжим. Аксессуары, Гармин. Хотим сотрудничать с фирмой Гармин, потом карты Гармин, доксировка собак. Они тоже то есть, занимаются, поставляют оборудование для доксировки собак. Сигнализация, видеонаблюдение. Сейчас назову несколько товаров, которые приведут к нас через год к прибыли 1 миллион рублей в месяц. Это видеонаблюдение, аккумуляторы, декумуляторы для видеопожарных систем, шлагбаумы, система, как это называется, это система контроля доступа, комплексная сигнализация, система паники. То есть на руку будет вешаться такой, такой браслетик, при котором человек, нажимая на кнопку, будет сразу выезжать охран, какое-то охранное предприятие, либо полиция, либо милиция, не знаю, как это сейчас называется. Будем продавать это для всяких бабушек, для людей, которые что-то боятся. Также это можно установить себе домой. Нажимаешь кнопку, сразу приезжает охранное агентство. Не агентство, а не знаю, как группу. Продолжим. Мотонавигатор, автомобильные гаджеты, фонтрансмиссиры, штатные головные устройства, кабачки на для деприкугиваться. Опять звонят. Поливизационные очки для водителей кого есть поляризационные очки, скажите, как они вообще нормальные. Блок увеличения мощности, датчики давления в шинах, магнитола MP3 CD. То есть будем заниматься также автозвуком. Будем партнериться с салонами. Защитные, телефоны, противоударные, в которые не попадает вода. Также может быть там разные бывают. Я не знаю, проект, проекционный экран, на который проецируются изображения изображение с помощью вот следующая ниша как раз с помощью проекторов коврики автомобильные, Здесь есть уже до продажи пошли потом у нас будет неоновый тюнинг в автомобиле тоже будет партнериться с некоторыми автосалонами которые предоставляют такую услугу именно по неоновому освещению аэрокит, не знаю что такое, там тоже очень большой чек написан дефлекторы, спойлеры, обтекатели, бруксбеки, чехлы, аксессуары для салона автомобильные кофеварки автомобильные, то есть можете в машине варить кофе, получается. Даже может чайки, для чая что-нибудь. Автодеяло, кин, кингурин... кингурятники, но ну, это которые ставятся для защиты, я не знаю, их, по-моему, запретили уже. Потом можно допродавать аптечки, другое дополнительное оборудование, также можно делать шумоизоляцию. Что касается шумоизоляции, это уже услуга, верно? Сейчас я вам назвал 70 подниж, которыми можно заниматься. Это не включая услуги. Завтра воскресенье. Завтра вроде бы выходной, но завтра весь день будет заниматься услугами. Также будет создана майн карта. В итоге мы сегодня покинули, вот сейчас посидели, за 20 минут накидали около 50 услуг, которые мы можем делать. Просто крышу рвет. За 4 дня была проделана работа как за полтора месяца. Мозги разгоняют скорости, генерируешь мысли очень быстро. Очень-очень быстро. Ну, то есть просто летят. Так, есть такое ощущение, что через буквально через месяц мы начнем жить по-другому. Такое чувство, что что-то вообще просто нереально творится. Э, так, завтра дожмем вот эти 70 дожмем достанешь. Э, то есть, как казалось, автомобильница цел, целый мир, который подается с какой-то определенной начинкой все эти 100 под ниш можно, под эти все 100 под ниш можно делать площадки, допустим, один пейджи и сайты. Везде, э, то есть под каждый товар придумывать какой-то источник лидогенерации, откуда брать клиентов. Все это очень важно продумывать, все это, все, все это надо выкладывать на бумагу, очень важно. Самое главное стать за, за, за прошлый, по-моему, или за, за прошлый день, это все самое главное выкладывать на бумагу. Когда выкладываешь все на бумагу, все становится ясно и понятно. 10% на телефоне, я просто выделил самые основные слова и по ним иду. Просто очень много мыслей в голове около, я не знаю, что сегодня творится. Просто жесть какая-то. Э -э так, так под каждый товар создать площадки для продажи, продумывать, откуда брать литген Вот так, что сказал, обговорить структуру сотрудничества с салонами, то есть э будем придумывать, как утеплять э отношения к салонам и потом их прижимать на какие-то скидки, чтобы более ну, то есть будем прожимать на более низкую цену товара. Потом будем, может быть, какими-то мелкими поставщиками, средними поставщиками, потом, может, выйдем большими поставщиками по Питеру, по Москве, по России. Так, возникли вопросы по литгену сегодня, то есть по источнику увеличения клиентов, генерации называется. За день было, возникло 20 вопросов. За день 20 вопросов. Представляете, какое Объем информации происходит каждый день. То есть вчера все вопросы были разобраны, а сегодня за один день собралось 20 вопросов. Это просто жесть. Главное так. Дальше у меня запись главную по Это правильно распределяет бюджет для ведения рекламной кампании. Это значит, что имея, допустим, сумму, как надо было в первый день нам выжить 50 тысяч, у нас это не получилось, мы выжили только 40. То есть сейчас очень главное распределить все эти 40 тысяч очень грамотно, очень правильно, чтобы ни одна копейка была не, просто так не потрачена. Тем более, если это будем мы делать сами, это очень грамотно нужно подойти к вопросу изучения всех, всех тонкостей контекстной рекламы, таргетинговой рекламы, которую мы будем запускать уже в понедельник. Дальше. Работал сегодня на системе продаж, как будет продаваться товар, с какой начинкой. Завтра будет более подробный разбор. Да, завтра мы будем вставлять на карту до продаж. То есть идет главный товар видеогистратор. Допустим, к нему можно придумывать различные до продажи. допустим, кронштейн для крепления видеорегистратора, потом всякие флешки. К регистратору можно добавлять. А, к регистратору вот, нужно добавлять услугу, допустим, запрактируемся с автосалоном, и автосалон будет предлагать услугу по установке, установке видеорегистратора, чтобы было все аккуратно, все по подшивке. То есть люди в этом нуждаются, людям лень это самим делать, тем более это не стоит небольших денег. Рублей 500-600 будет этого стоить. Мы с этих денег будем иметь там небольшой процент, 30-50%, то есть около 100-300 рублей. Дальше. В понедельник мы начинаем генерировать клиентов контекстной таргетинговой рекламы, можем еще на старте накинуть какие-нибудь рекламы. Да? То есть наш партнер по лидогенерации, который этим занимается уже очень ну, недолго, около года серьезно, он если сочтет нужно накинуть нам какие-то источники лидогенерации, то мы накинем, если это не будет дорого и не затратно по времени. Составлены, составлены задачи на завтра. Так, давайте я пробегусь быстро по задачам на завтра. Главное, наверное, интересно посмотреть и узнать, чем мы занимаемся в день. То есть как мы, как мы составляем задачи. У меня есть ежедневник, в котором я пишу все свои задачи. Сейчас я пройдусь быстренько. Первая задача. Проанализировать через Верстат ассортимент товара, где больше людей сразу э -э прозванивают, внедрять составлять базу Excel. Это значит, что если у нас 70 подниж, нам сначала нужно выбрать 20 подниж, составить базу сайтов, которые, с которыми мы можем сотрудничать, потом их начать прозванивать. Потом разбор услуг, я уже говорил, то есть это будет очень-очень долго, 3-4 часа на это уйдет. Дополнительные ниши, мы подключаем дополнительные ниши, из которых можно выжимать 30, 50, тысяч 100. Это будет... Ниши будут у нас, это гаджеты для айфонов, то есть гаджеты для айфонов это включают в себя всякие машинки, вертолетики, которые управляются от айфона, от айпада также камеры видеонаблюдения, которые, с которым, которые связуются с айфоном и которые беспроводные. То есть вы ставите камеру у себя дома и следите с айфона, что происходит у вас дома. То есть очень удобная и интересная вещь. Я думаю, это пик такой будет скоро на этих фишках. Дальше будем продавать мишки большие. Решили, что из этого можно выжимать 30-50 тысяч спокойно через таргетинговую рекламу и постах в ВКонтакте именно, либо в Фейсбуке грамотно все настроить, опять же я говорю по рекламе. Дальше будет завтра поедем э, к нашей партнерше, которая уже работает э, в магазине, который продает различные гаджеты. Там посмотрим какие-нибудь новинки, прикинем, что еще можно продавать, э, составить базу сайта, так это он сказал. Так, продумать систему продаж, то есть как будет продаваться товар. Человек покупает у нас товар, какие-то продажи ему продавать. Завтра это будет тоже обговариваться. И что вкладывать ему в пакет, какой флаер, визит, какой флаер ему вкладывать на скидку, на купон, на подарочный купон, не знаю, там подарок флешка, что ли, там скидка 5-10%, чтобы человека закольцовывать на еще одну продажу. И, может быть, через год мы будем закольцовывать на какой-то абонемент. Может быть, это будет вообще э, магазин топ-10 по России по автогаджетам. Э, завтра так, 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 ладно, там еще много всего. Я еще хотел много чего сказать вам сегодня. Э, как говорил, время бежит бешеным темпом, нужно что-то страшно, все успевать. Это пока невозможно. Сейчас мы записываем отчет, сейчас время пол второго. Вообще просто крышу рвет. Чувство кайфа присутствует, мозги разгоняют до бешеной скорости. Ты говорил, э, люди, сегодня общался с людьми, в итоге Сегодня интересная вещь сзади произошла. Мы хотели подключать продажу автомобилей. Есть автомобиль, который нужно продать. Кому нужен э, Audi какой-то Quattro 6 или 4 там за лимон 300? Там, поспрашивайте, скажите, я продам. Кто может помочь системе помощи малому бизнесу, пишите, звоните. То есть там 300-200 тысяч, если можно, вы тоже скажите, кому обратиться, с кем поговорить. План мы составим, все выйдем с липчартом, грамотно расскажем, нам деньги нужны. Огромный, так, так, так. Кто по кредитам спец, нам нужно сейчас 50 тысяч выжить максимум там на следующей неделе для увеличения оборота рекламы. Сейчас главное все громко распределить по ключевым задачам. Это все, что я хотел сказать. Сейчас Саша нам скажет. Всем привет! Сегодня был отличный день. Подробно проработали ниши, весь ассортимент. Оказался там целый мир. один весь день на Своде. Очень устали в первую половину дня, после чего мне пришлось поехать зарядиться ресурсом, встретиться с своей подругой. Отлично посидели, сконструировались мысли, появились мысли по поводу больших чеков. Завтра много интересных задач. Будем позванивать возможных партнеров, рассматривать новые направления по работе с ними. Также мы ведем систему регулирования нашего времени, потому что хватает этой структуры для того, чтобы в дальнейшем делать больше задач по меньшему времени. Это будут карточки, на которых с одной стороны будет временная шкала с подробными задачами, с другой стороны будут три ключевые задачи, которые нужно будет выполнить за день, и пока мы их не сделаем, мы не будем возвращаться домой. Завтра утром позанимаемся в спортзале, зарядимся энергией на целый день, потому что работы очень много. После чего будет встреча с наставниками, там подробно разберем все вопросы, которые возникли за неделю. Вот, вечером поедем в наше любимое место в Санкт-Петербурге, в Будабар. Там мы вкусно поедим, зарядимся энергией на неделю и поедем херачить. Все, всем удачи. Всем пока. Добивайтесь своих целей.